Всем привет! Рада видеть вас на канале Колыбель искусства. С вами, как всегда, Мирослава. Сегодня на видеоуроке мы задекорируем, украсим такую деревянную заготовку, лукошко, с помощью меловых красок и декупажных карт. Полный перечень материалов, которые я буду сегодня использовать на видеоуроке, вы найдете, как всегда, ниже под видео. Итак, сегодня, я уже упоминала ранее, я буду использовать деревянную заготовку. Заготовка моего любимого производителя. Ссылку, где я приобретаю, на магазин, где приобретаю заготовки, вы найдете также ниже под видео. Будьте внимательны, обращайтесь к этому производителю. Очень качественные заготовки, всегда идеально приходили, никогда никаких вопросов к ним не возникало. Работать одно удовольствие. Итак, поскольку дерево, первый этап, это, как всегда, грунтовка. Но грунт мы будем наносить сегодня только на некоторые участки, так как середину, донышко, ручку мы будем... Здесь такая красивая фактура деревянная, и мы будем ее выделять, украшать с помощью меловых красок. Вначале, как всегда, грунт, обычный белый грунт. Приступаем. Так, наносим грунт аккуратно, именно там, где будет клеиться декупажная карта. Так, грунт я нанесла на те участки, где хотела. Сейчас я буду сушить и пройдусь поверхность мелкозернистой наждачной бумагой средней зернистости. Как я это делаю, более подробно вы вернитесь к любому мастер-классу, где работали мы на деревянной поверхности, и там в подробностях это все показано. Итак, я прошлась наждачной бумагой, всю пыль убрала, очистила полностью поверхность, и заготовка может использоваться для дальнейших работ. Что сейчас мы сделаем? Мы нанесем первый слой, скажем так, грунтовки, морилки из меловых красок, можно это и так назвать. Я подобрала краски тех цветов, которые мне необходимы. Вы, конечно, используете те оттенки, отталкиваясь от карт, которые вы выберете для декорирования внешней поверхности. То есть у меня вот такие будут рисунки, да, такая карта. Соответственно, я подобрала к ним краски более подходящие, по моему мнению. Что я делаю? Меловую краску. Всегда меловые краски перед началом работы хорошенечко. Их надо или взболтать, или смешать. Это обязательно. Так, хорошенько смешала. И сейчас стаканчик с водой я добавлю краску. Прям жидкая-жидкая должна получиться у вас. Вот здесь видно, прям такая грязная вода, скажем, назовем это так, совсем жидкая. Просто вот такая грязная водичка. Также я сделала и сиреневый оттенок выбрала, точно вот такую же процедуру проводила. Так, берем синий, такой кисточкой синтетической с длинным ворсом и наносим на поверхность. Работаем как обычной морилкой, то есть никаких особенностей. Вот как обычной морилкой работаем, так и работаем.
Все, первый слой нанесен, и сейчас необходимо хорошенько ее просушить. Итак, пока эта поверхность просыхает, где мы нанесли, да, меловую жидкую краску, морилку, скажем, из меловой краски, мы приклеим, не будем терять время, и приклеим декупажные карты. Я уже подготовила те, которые мне необходимы, вырезала их из общего фона. И сейчас, как обычно, обычная процедура, увлажняем. Наносим клей для декупажа на поверхность. Аккуратно убираем лишнее. После того, как убрали все лишнее, еще раз пройдемся по поверхности декупажным клеем. Так, ну и так далее, пока не приклеим, не оклеим всю поверхность. Так, карты мы полностью приклеили на поверхность, и сейчас необходимо хорошо просушить, после чего мы покроем защитным слоем лака все картинки. Так, все на поверхности высохло, и сейчас мы покроем первым защитным слоем лака. Лак наносим только там, где мы клеили декупажные карты. Так, лак нанесен. Сейчас необходимо хорошо все высушить. На этом этапе я возьму мелкозернистую наждачную бумагу на поролоновой основе и пройдусь серединку и дно, да, там, где мы покрывали меловой краской. Совсем слегка давить не надо, просто легонечко, как бы сбивая глянец, скажем так. Все, прошлась, сейчас уберу лишнюю пыль. После того, как убрала всю лишнюю пыль с поверхности, я беру такой же раствор жидкий, грязную воду, да, скажем так, только уже с сиреневым оттенком, и буду снова проходиться по всем поверхностям.
Все покрыла и сейчас хорошо просушу. Так, поверхность высохла полностью, и сейчас мы все и внутри, и снаружи покроем лаком. Лак на поверхности хорошо высох, и сейчас я возьму губку, немного патины или битума, что у вас есть, не имеет значения, и пройдусь по краям, ну, чтобы работа была более завершенная, да? Чуть-чуть затемню уголочки. Уважаемые рукодельницы, подошел к завершению сегодняшний видеоурок. На нем вы увидели, как с помощью меловых красок можно делать на поверхности, на деревянной поверхности, выделять интересную фактуру дерева, усложнять поверхность, да? Очень красивый эффект получается. И видите, синий этот выделяется, сиреневый. Можно поиграть с цветами, можно добавить сюда еще бирюзу или бледно-розовый. Ну, то есть здесь вас никто не ограничивает. Пожалуйста, миксуйте, добавляйте разные оттенки, добавляйте разные карты. И у вас обязательно все получится. Делайте с удовольствием, с любовью свои красивые вещи для своего дома, для себя и для своих любимых. Напоминаю, не забывайте подписываться на канал Колыбель Искусства, оставляйте свои лайки и комментарии. Это помогает развитию для меня и для моего канала. Жду вас у себя на канале. Всегда рада вам и до новых встреч. Давайте творить вместе.